Всем привет, меня зовут Диана, и сегодня я сменила фон, потому что я нахожусь в деревне. Скоро будет влог по моему дому. Сегодня я снимаю планка челлендж. И давайте не будем медлить и начнем. Итак, я уже встала и приготовила вопросы. И поехали много ешь? Я? Нет. <связывая> Сколько тебе лет? Мне девять. <связывая> У тебя есть домашние животные? У меня да. Хомячок, собака, рыбки. Ты получаешь двойки? Да. Бывала ли ты за границей? Нет. Любите, готовить? Нет. Вы занимаетесь творчеством? Да. Твой любимый фон? Яблоко. Читай, не открывая рот. Итак, я сменила фон, потому что моя сестра мешала мне. Так, ну ладно, давайте продолжим. Вопрос был, читание, не открывая рот. Я приготовила книжку. И вот. Я прочитала дальше. Расскажи о себе за 10 секунд. Итак, ладно. Да. Итак, мне 9 лет, я живу в Вежме. И... Вс ⁇ я рассказала о себе все вопросы так что всем пока пока ставь лайк и подписывайся на мой канал